Приветствуем вас на канале Пластик Авто. Сегодня поговорим об актуальной проблеме для многих владельцев автомобилей. Это скрип дверей. Что, закрывать? Что происходит зимой с механизмами дверей и как с этим бороться? Давайте разбираться. Почему так происходит, что скрип появляется именно в зимний период? Во-первых, из-за большого количества влаги смазка вымывается из механизма. Во-вторых, не все смазки эффективно функционируют при отрицательных температурах. На морозе они замерзают и теряют свою вязкость. Все это приводит к недостатку смазки в механизме, коррозии, износу и неприятному звуку при открывании дверей. Лучше всего предупреждать появление скрипа. Это раз в полгода смазывать подвижные элементы двери, дверные петли и шарниры ограничителя. Хорошая смазка должна быть устойчива к смыванию, функционировать при низких температурах, не расслаиваться и обладать длительным действием. Например, консистентные смазки на основе графита, ПТФЕ, лития или силикона. А после того, как мы нанесли смазку, необходимо пару раз открыть-закрыть дверь. Также причина скрипа может быть в резиновых упорах ограничителя. А сейчас на примере я вам покажу, как его устранить. Для начала необходимо вынуть фиксаторы вместе с резинками из ограничителя. Далее удалите грязь с поверхности фиксатора, резинок и штока ограничителя с помощью керосина. После того, как все мы отмыли, резинки и фиксаторы обрабатываем смазкой на основе графита, фторопласта или дисульфида молибдена. Теперь все соберите в обратном порядке. Для обработки штока ограничителя двери отлично подходит графитовая смазка. Она создает антифрикционное покрытие. Что она дает? Деталям не будет прилипать пыль и грязь, покрытие предотвратит образование посадочной ржавчины, увеличит срок службы трущихся деталей. Антифрикционное покрытие универсально для любых поверхностей. Рабочая температура смазки от минус 180 до плюс 260 градусов Цельсия. Она надежно защитит подвижные элементы при перепадах температуры. Существует и народный метод. Некоторые автолюбители советуют смазывать дверные петли и шток ограничителя детским мылом с нейтральным pH. При этом отмечают, что жидкое мыло лучше не использовать, так как оно быстро вымывается при влажной погоде. А также в холодное время, особенно при отрицательных температурах, после мойки автомобиля, не спешите выезжать на мороз. Подождите, пока стекет влага. Это предотвратит коррозию и износ механизмов. А использовать эту технологию или нет, решать вам. Ну а на этом все. Если видео было полезным, ставьте лайки, делитесь в соцсетях. Подписывайтесь на канал и до встречи в новых видео.